Друзья, всем привет! Примерно 2 года назад я собрал вот такой вот ветрогенератор. Диаметр его всего лишь 30 сантиметров. Он состоит из коллекторного моторчика от детской машинки 5-вольтовый. Потом пластиковый шкив, на который установлены вот такие вот алюминиевые полоски от жалюзи. К нему припаяно 2 провода и установлен вот такой вот преобразователь. Подключили к тестеру в режим измерения напряжения, предел 20 вольт. Берем шуруповерт. Было видно, напряжение было больше 4 вольт. То есть нам этого достаточно с головой. Напряжение было стабильно больше 5 вольт. Кстати, при помощи данного ветрогенератора я заряжаю вот такие вот литиевые аккумуляторы формата 18650. Вот к этому преобразователю я подключаю аккумулятор вот таким вот образом. И когда ветер, крутится крыльчатка, то данный аккумулятор заряжается. Какой его недостаток? Его недостаток в том, что его нужно всегда направлять к ветру. То есть вот эта часть, ветер должен дуть именно вот в эту сторону. Так как лопасти алюминиевые и очень легкие, то вращение, страгивание двигателя происходит очень быстро. Достаточно ветра, скорость 2 метра в секунду, и он начинает уже работать. И я хочу данный ветрогенератор установить на балконе. Для начала давайте перепаяем провода, потому что данные провода очень короткие. Припаяли более длинный провод. У меня есть вот такой вот повышающий преобразователь, который из 5 вольт делает 12-15 вольт. Попробуем, хватит ли данного ветрогенератора с таким слабеньким мотором, чтобы вырабатывать больше 12 вольт, для того, чтобы заряжать более мощные аккумуляторы. Что данный ветрогенератор, он горизонтальный, да, то есть направленный. Ветер должен дуть только в эту сторону, так как же на балконе его располагать, чтобы он следил за ветром? Или делать ему хвостовик, который будет отслеживать ветер? Нет, я это делать не буду. А почему? Смотрите, как показала практика, вдоль домов ветер всегда дует вдоль стены дома. То есть он дует или в эту сторону, или в эту сторону, как правило. Если, например, ветер встречный, ну то есть дует на стену дома, то он, ударяясь о стену дома, начинает расходиться в разные стороны. И все равно получается, что он дует в какую-то сторону, но только вдоль стены дома. Вот этим мы и воспользуемся. Итак, друзья, ветрогенератор закрепил вот на такой вот металлической штанге для того, чтобы поставить и закрепить на балконе. Находится в отрезке вот такой вот велосипедной камеры. Для того, чтобы он закрепился лучше, вот на этом кронштейне. Вот так вот теперь это все выглядит. У меня есть фонарь, вот такой вот старый. Вот из него сейчас я достаю аккумулятор его. Вот такой. Припаял провод с USB разъемом. Вот сейчас его подключу к ветрогенератору. Посмотрим, загорится он или нет. Порывы ветра. Ветер то есть, то нет. Поэтому неравномерно горит.
А сейчас смотрите, друзья, к ветрогенератору, вот к этому USB разъему от ветрогенератора я подключу вот такой вот преобразователь. Он находится вот такой в форме флешки. Небольшой, он получает из 5 вольт 12 вольт. Ну, это вообще для подключения роутера очень удобно использовать. В роутерах часто 9 вольт, но вот этот вот как раз и используют для подключения роутера. Вот здесь вот такой вот разъем джек находится с этой стороны 5,5 на 2,1. А с этой стороны вот такой вот преобразователь в виде флешки. Он из 5 вольт USB делает 12 вольт. Вот. Но сейчас у меня нет возможности подключить роутер. Я подключу вот такой отрезок светодиодной ленты на 12 вольт. Посмотрим, загорится он или нет. Также от ветрогенератора. То есть вот вся соединенная наша схема. Смотрите, идет от ветрогенератора плюс-минус на преобразователь USB. Далее подключен преобразователь с 5 вольт на 12 вольт, вот этот в виде флешки. И подключена отрезок светодиодной ленты. Посмотрим, запустит он его или нет. Да, как видно, когда порывы ветра, то загорается и очень ярко. Как было видно, из-за нестабильности ветра загоралась светодиодная лента неравномерно. Ветер был от 4 до 7 метров в секунду, но, к сожалению, он был порывистый. И не очень удобно это. Какой можно сделать вывод? Для того, чтобы зажигать светодиодную ленту 12-вольтовую или 5-вольтовый светодиодный фонарь, данный ветрогенератор справляется с работой. Также он справляется с зарядом вот таких вот аккумуляторов. И я думаю, даже вполне может зарядить пауэрбанк. Единственное, с чем он не справился, это с тем, чтобы запустить вот данный преобразователь на 12 вольт. Вот этот преобразователь на 12 вольт, да, он работает. Но из-за нестабильности ветра не было постоянного свечения данной светодиодной ленты. Но 12-вольтовый из USB вот такой преобразователь делал. А вот этот вот, к сожалению, не справлялся. Вот этот не справлялся. То есть я его подключал, пробовал, но ему не хватало напряжения для того, чтобы раскачать. Чтобы получить там из 5 вольт, получить 12 вольт.